Всем привет! Сегодня я покажу, как можно быстро сделать из цветной фотографии черно-белую, то есть обесцветить фото, либо картинку какую-нибудь, неважно. Вот есть у нас, допустим, такой летний день, относительно солнечный, как сделать его в черно-белых тонах. Делается это довольно быстро. Нажимаем кнопку изображения, выбираем коррекция, а выбираем обесцветить. Все, получилось такое в стиле ретро-фотография, вроде уже и солнце пропало. И вроде все давно это было. Во времена черно-белого фото. Осталось только сохранить данную фотографию, сохранить как и выбрать, допустим, копия 2, JPEG, тип файлов JPEG, нажимаем кнопку сохранить, выбираем качество высокое, нажимаем ОК. Это была исходная наша фотография. Это подгружается уже наша черно-белая фотография. Все, вот так просто это сделать. Спасибо за внимание.